Приветствую, видеообзор на пылесос Dream D9+. В комплекте у него имеется пылесборник. Состояние хорошее. Сейчас подключу его к сети. Покажу щетки у пылесоса. Вот его характеристики. Состояние у него хорошее, потертости нету. Загорелся. Далее сам пылесос имеет солидар. Фильтр. В комплекте имеется коробка. Так, дальше. Сейчас подключим его. Состояние самой щетки. Мы его подключали, проверяли. При любом раскладе как бы есть небольшие следы эксплуатации. Момент. Если что, можете на этом моменте чуть-чуть перемотать. В комплекте имеется только коробка. Ты будешь работать? Начал чистку. Заряд батареи держит отлично. Далее. Returning to the dock to charge. Positioning. Please wait. Ковер также пылесосит отлично.
Resume returning to the dock. Positioning. Please wait. Налево. Так, думаю, через приложение его стоит лучше Wheels are настроить not будет. in contact with the ground. Please reposition the robot and start it again. Все, домой. Resume returning to the dock. Positioning. Please wait. Paused. Start cleaning. Paused. Positioning. Please wait. Returning to the dock to charge. Так, идет домой на зарядку, получается. Positioning. Please wait. Вот. Wheels are not in contact with the ground. Please reposition the robot and start it again. Start charging. Start cleaning. Paused. Start spot cleaning. Paused. Start spot cleaning. Спад клиент получается. Можно я вас продлю? Так он нахер чистить. Paused. 95 300 34 40 11 20. Start charging. Так, зарядка пошла. И сразу закрыл. Спасибо еще раз. Ну, пожалуйста, мне какой-нибудь листочек, чтобы я написал, когда мы хотим открывать. Но вы сказали, на 2 или 10 ноября, да? У вас один все пока не определено. Ну, Таиланд не надо, я вот говорю, никуда это не движется. Там все правильно, iPhone, да, у меня? Нет.
Так, один момент. Wheels are not in contact. Wheels are not in contact with the ground. Please reposition the robot and start it До again. какого у меня тому продлилось? До 15-10. В общем, настраивать нужно его через приложение. Извините, такое долгое видео. Можете перемотать. Всего доброго, до свидания.